называется «Новые технологии и стандарты журналистики» лектор Элина Шнурко-Табакова. Здравствуйте всем. У Нас сегодня еще немного, к концу, наверное, подтянутся. Я вчера рассказывала о технологиях и конституционных правах. И если вдруг кто смотрел или слышал, я заканчивала на том, что на самом деле каждый гражданин уже может быть журналистом или во всяком случае выполняя свою функцию и реализуя свое право на высказывание с помощью технологий, в каком-то смысле человек и гражданин может быть журналистом. Потому что если мы знаем что-либо о э, значимой для общественности информации, то, по идее, мы должны делиться с обществом, потому что общество заслуживает того, чтобы знать все факты, которые происходят вокруг него. И сегодня, если переходить к теме журналистики и тех стандартов, которые были раньше и сейчас то, конечно же, вначале нужно сказать о том, что стандарты не изменяются, но журналисты вместе со всей средой коммуникационной должны развиваться и должны использовать эти технологии, совершенствовать свою оперативность, свою эффективность и в том числе свою объективность, что достаточно важно. О том, что же такое объективность, это, наверное, будет наша первая часть. Вообще журналисты делятся на разные, скажем так, классы, квалификации. Наверное, самое известное — это репортеры. Это те люди, которые бывают и в горячих точках, и не в очень горячих точках, и в каких-то центрах производства финансовой информации, общественно значимой информации. Это те люди, которые должны правильно уметь задавать вопросы. То есть эти вопросы должны быть, а, понятны тому, кого они спрашивают, и, б, они, естественно, должны быть интересны обществу. То есть, если сейчас здесь Майдан, а репортер хочет сделать опрос, какого рода мороженое вы предпочитаете, то, наверное, это не очень квалифицированный репортер, который не понимает, что люди думают о другом, и более того, что его аудитория ждет несколько другой информации. То есть мы все с вами это аудитория. Аудитория телеканалов, аудитория интернет-сайтов, аудитория журналов, аудитория газет. И у нас есть совершенно разные интересы. Считается, что аудитория, которая ожидает определенной информации, она не готова потреблять другую. То есть, стоя на Майдане и читая какую-то газету или сайт, мы не готовы читать исследования о предпочтениях в колготах, о том, какие производители мороженых конкурируют на рынке и так далее. И поэтому репортеры и те СМИ, которые работают с потоком информации, они должны четко понимать, чего же они хотят, что ждет их аудитория, что аудитория интересна. Отсюда рождается первый стандарт, когда репортер и редакционное задание должно коррелировать с ожиданиями и максимально полно находить источники событий, мероприятий, фактов, которые интересно подавать в пространство. Вот этот вот процесс нахождения фактов, он с одной стороны кажется очень простым. С другой стороны уже даже на примерах событий на Майдане видно, что если идет там перекрытие, шло перекрытие, потом снимали какие-то штурмы, то потом разные люди могут совершенно по-разному показывать. Да, кто-то говорит, что люди были Беркут, а кто-то говорит, что Беркут был людей. На самом деле репортеру очень важно понимать и определять э, максимально взвешенную информацию. То есть, по идее, в идеале он должен снять все группы сверху, снизу, справа, слева, для того, чтобы, когда он делает отчет, учесть все мнения. Есть еще такие вещи, как опросы. Да? Если проводится опрос, в котором нет альтернативного ответа, и журналист ссылается только на эти ответы, он заведомо следует за темой, которую хочет поднять этот, этот опрос. Если там нет альтернативы, то журналист и репортер, который использует этот факт, они фактически не показывают, что происходит на самом деле. Потому что какое-то другое, не менее маленькое или большое количество людей они могут хотеть узнать что-то другое, проголосовать за что-то другое. Опять же, это очень хорошо было видно здесь, когда пытались там снимать портрет Юлии съемки, и при этом э, опрос устраивали только односторонний. То есть вот хотели его снять. Сколько людей не хотелось снимать, никто как бы не захотел узнать. Более того, СМИ, которые об этом хотели рассказывать, они почему-то вторую сторону медали не рассматривали. И таким образом начинается искажение фактов, начинается манипуляция с помощью информационного уброса, и фактически репортеры уже следуют за той тенденцией, которую им кто-то захотел показать. Поэтому для нас, для потребителей информации, очень важно смотреть, чтобы набор фактов, который нам продается, всегда имел первоисточник. Ну и на самом деле журналисты должны проверять первоисточники, либо они видели своими глазами, либо они ссылаются на тех, кто видел своими глазами. Если говорить о гражданах, то я вчера приводила пример, он на самом деле вечный, что о цунами в Японии и о землетрясении в Японии, о тех последствиях, которые были, первыми информагентства узнали из Твиттера ленты обычных людей. Я собой когда-то начала гордиться, когда определенные там статусы в Фейсбуке начала использовать Лига Информ для того, чтобы узнать информацию, которая прошла по профессиональному объединению в ассоциации. Да? То есть это означает, что на самом деле каждый человек служит источником информации. И современные технологии, такие как Twitter и Facebook, они позволяют право на информирование реализовать, а дело репортеров и журналистов это корректно и правильно использовать. Очень важно при этом понимать, что технологии, они не только помогают эффективности, они могут и запутать. Да? Если вы, например, не проверите пятый источник, на которые все ссылаются, то может оказаться, что это тоже был брос. И чем профессиональные журналисты, тем профессиональные репортеры, тем меньше у них будет непроверенных фактов или фактов, которые они не досужились сравнить с наличием других тенденций. Понятно, что когда это раньше было там, не знаю, телефаксы, телексы, да, и Тартас любил ссылаться на телексы, вот, потом ссылались на информагентство, это тоже работало телеграфным способом. Сейчас есть решения, которые помогают быть очень оперативными. Во-первых, это Твиттер, который включает в себя э, ну, послание в размере СМС. И, в общем-то, Твиттер в свое время был сделан для того, чтобы э, короткими сообщениями с мобильных телефонов можно было туда посылать информацию. Твиттер э, при этом это среда, которая создана для того, чтобы люди могли следовать за наиболее значимыми персонами. То есть с одной стороны есть как бы вот там звезды, есть спортсмены, есть политики, и кто-то хочет их отслеживать. В принципе, это очень удобно. В то же время э, эту же информацию используют средства массовой информации и уже могут по, либо подбирать набор фактов из того, что происходит в клиенте какого-то героя, либо сами могут использовать для информирования своей аудитории либо тот же Твиттер может объединять людей, в котором участвуют и граждане, и средства массовой информации, журналисты, и политики. И отличный этому пример, ведь Лента Евромайдана, которая была и сейчас остается наиболее оперативным средством для того, чтобы информировать о том, что происходит, о том э, самых разных аспектах, да, начиная от культурной жизни, расписание в университете здесь перекрытиях, которые наблюдаются вокруг, плюс просто каких-то публикаций, исследований, которые происходят ну, в это время. И вы в реальном времени можете это отслеживать. Дальше после журналистов и репортеров начинается следующая когорта более, так сказать, спокойных людей под названием э, обозреватели, аналитики, авторы, которые обычно уже имеют свои точки зрения, имеют свою специализацию. Специализация в самых простых случаях там можно разделить на политических, общественных, культурных, экономических журналистов, которые пишут на какую-либо тему. Чаще всего, конечно же, им нужно орудиться в аспектах рядом, потому что невозможно писать об экономике, если ты не знаешь там международные какие-то события, которые постоянно происходят. Невозможно писать об экономике, если ты не понимаешь политических процессов, и о том, как происходит вообще сам процесс развития, становления как экономики, так и государственных средств. Здесь э, очень, опять же, помогает то, что на самом деле мир глобальный. Глобальность мира означает, что практически все компании, которые работают, все биржи, там, все политические партии, они все имеют свои веб-сайты, они все имеют свои клиенты. И человек, который специализируется в том или ином направлении, у него есть возможность проверять массу источников, сопоставлять данные, убеждаться, что более-менее используют корректную информацию сравнения и таким образом создавать свои материалы. Почему это нужно нам, кроме того, что нам интересно? Потому что кто-то должен за нас сделать большую работу обработки первоисточников. Да, Кто-то должен рассмотреть все эти тенденции, все те факты, которые происходили, какие-то комментарии политиков и соединить это все в один достаточно понятный и перевариваемый аудитории инструмент. Новые технологии здесь нужны, опять же, во-первых, для того, чтобы это можно было прочесть, собрать, но ну и также для того, чтобы обсудить. Право на обсуждение высказывания, высказывание, оно реализовано практически во всех современных порталах, во всех современных новостных лентах. И, в общем-то, вот э, то, что раньше обсуждалось на кухнях, подземных переходах или возле главпочтанта в 90-е годы, сейчас обсуждается на новостных лентах и в комментариях, которые приходят люди, которым интересна данная тема. Там можно узнать еще какие-то ссылки, там можно проанализировать то, что тебе не рассказал журналист, наиболее продвинутые журналисты, они участвуют в этих комментариях. Самые продвинутые журналисты, они не просто на каком-то веб-сайте могут опубликовать свой материал, они, кроме этого, еще присутствуют со своими ссылками в социальных сетях. А это значит, что те люди, которые выбрали этого журналиста авторитетом, которым интересно его мнение, они имеют возможность круглосуточно с ним общаться и обсуждать то, что он нам пытается рассказать, да, углубляя тему. Очень хорошие журналисты, просто супер журналисты, которые ориентируются в технологиях, они в таких обсуждениях для себя находят в том числе и новые темы, которые востребованы обществом, и которыми они начинают работать дальше. И через определенный промежуток времени они уже как бы могут показать и рассказать еще больше, чем было до сих пор. В этом им помогает читатели. И хотя нас тут сейчас совершенно немного, ну, в общем-то, если вам интересно и вы попробуете, то некоторых э, людей, которые сейчас пишут, вы можете стать участником их дискуссий, помогая им и направляя их интересы в ту сторону, которую вы представляете и которая может быть задействована. Дальше, как бы, есть еще такие люди, как главные редактора. Вот на самом деле, главные редактора, кроме того, что они используют технологии подготовки материала, это люди, которые отвечают за редакционные политики. Завтра я буду говорить о том, что экономически дает возможность СМИ быть независимыми, но если говорить о редакционной политике, то она возможна соблюдению только тогда, когда главные редакторы и редакция не испытывают давление. И кроме того, что здесь есть экономические аспекты, здесь есть аспекты и профессиональные, потому что профессиональный журналист и главный редактор, он знает, что его аудитория всегда поймет, что он врет. Да? Врет, искажает действительность, манипулирует, придерживается только одной точки зрения. И его профессиональная задача, на самом деле, бороться с давлением, если он хочет быть профессионалом, который неважно где работает, в Украине, в Великобритании или в России, не дай бог. Да? Почему? Потому что независимость редакции – это то, что востребовано аудиториями. Если посмотреть вообще на любое функционирование СМИ, то, как я уже говорила, главное это аудитория. Да? А главная аудитория это то, что она платит этому СМИ за то, что она для нее делает. То есть готовит материал, снимает сюжеты, делает телепрограммы, художественные фильмы. В любом случае, важна аудитория, которая либо заплатила деньги, либо свое внимание потратила на то, что посмотрела или прочитала, заодно рекламой воспользовалась, да? на сайте на баннер нажала. То есть вот это очень важно. И аудитория, обычно люди, они всегда чувствуют, когда их обманывают. Очень большая проблема в Украине, что многие редакции СМИ, они не имеют устойчивой редакционной политики. Либо эта политика такова, что она может игнорировать общественный интерес. То есть если, например, в программе новостей нет, скажем так, в концепции освещать политические события, то она просто не будет освещать. Аудитория будет смотреть и боже, там опять одни аварии, там опять какие-то катаклизмы мировые, непонятно, почему они об этом говорят, и чаще всего такую программу новостей перестают смотреть. И вот здесь это как раз ответственность редакции главных редакторов. И вы помните, что в 2004 году некоторые новостные программы приносили свои извинения за то, что они давали новости, которые не совсем, мягко говоря, коррелировали с окружающей действительностью. В общем-то, сегодня ситуация там местами где-то получше, не было такой блокады на информацию. В то же время очень многие телеканалы давали достаточно гибкую, так сказать, набор новостей. Вот я уверена, ну, поскольку я тоже работаю с аудиториями, за 18 лет я приобрела абсолютную уверенность, что людей обмануть нельзя. Даже если они не поймут сразу, что им дают искаженную информацию, они все равно почувствуют ее, да? И в этом свете как раз вот этот контакт с журналистами, с редакциями, с нашей стороны, оно может позволить им увидеть, что они уже перегибают палку. И я совершенно уверена, что если бы миллион человек пришло на какую-нибудь там заангажированный веб-сайт или новостную программу и написало об этом, то что-то бы там поменялось. Потому что, во-первых, тем людям, которые им обычно неудобно, что они предвзяты. И тем людям, которые делают работу непрофессионально, начинают меньше платить денег и так далее. То есть, в общем-то, наши технологии сегодня, они позволяют следить за соблюдением журналистских стандартов и, более того, доводить свое мнение. Не только голосуя, голосуя деньгами или вниманием, но и в том числе отправляем письма. Отдельную роль в информационном пространстве Украины занимает игнорирование бизнеса. Со мной там можно спорить, я с удовольствием поспорю в сессии вопросов и ответов. На самом деле бизнес, когда он хорошо встроен в систему государства, в систему общества, он всегда приносит пользу. Бизнесы, которые не приносят социальной пользы, они умирают. Они не в состоянии долго жить. Я не говорю там о бизнесах, которые связаны с админресурсом, перенаправлением потоков или чем-то еще. Те бизнесы существуют столько, сколько существуют потоки. А бизнесы, которые реально имеют миссию и пользу для общества, они живут долго. И в наших средствах массовой информации почему-то бизнес постоянно игнорируется. Потому что когда-то в начале 90-х было решено на самом разном уровне. Где-то на уровне собственников, где-то на уровне главных редакторов где-то на уровне звезд журналистики, что говорить о бизнесе – это всегда реклама. Да, поэтому говорить в новостях о бизнесе мы будем только, если их вскрыли на неуплате налогов или если они нам заплатили деньги. Если вы посмотрите иностранные, достаточно там BBC тоже э, известные своей объективностью и профессионализмом телеканалы, то вы там с удивлением обнаружите, что если говорят, что Microsoft запустил Windows, то там говорят, Microsoft запустил Windows, да? или там Google запустил новый продукт. В Украине о бизнесе не говорят. Как я уже говорил, здесь в информационном пространстве в основном присутствует совершенно негативная информация о бизнесе. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы, э, ну, кроме того, что просто люди хотят срубить денег, да, и когда-то бизнес идет на поводу, когда-то не идет, когда-то платят за сюжет, когда-то не платят. Но есть еще второй аспект. Главное, что бизнесы — это носители достаточно многих наработок. Известно, что в вопросах развития общества бизнес обладает инструментарием внедрения реформ. Если посмотреть на информационное общество и, например, такую вещь как электронная демократия или электронное правительство, то системы, которые внедряются в других странах, позволяют проводить тендеры бескоррупционные, делать какие-то, я не знаю, там, сервисы для, от государства населения. Эти все системы бизнес уже давно сделал и применяет в своей практике. Следующим этапом он их сделал для государств. И эти государства тоже их применяют на практике. В нашей стране и в соседней России очень хорошо видно, что государство не хочет использовать потенциал бизнес-решений для того, чтобы его сервис улучшался. И поэтому изо всех сил, то есть господин Путин это сделал очень хорошо, у нас только пытаются, бизнес уменьшают такую мысль, что бизнес никогда не занимается политикой, никогда не занимается социальными какими-то вещами. Бизнес у нас только зарабатывает деньги, еще он не платит налоги. Поэтому мы его постоянно будем мочить, что он не платит налогов. И это очень удобно, потому что кроме того, что бизнес мог бы содействовать в реформах, предоставляя правильные решения, бизнес на самом деле в лице там, объединений профессиональных очень много работает с законодательством. И вот эта работа с законодательством, это уже есть политика, потому что если вам не, не подходят э, законы какие-то о лицензировании, об уплате налогов, потому что они оставят неправильное место, и бизнес пытается с этим работать, давать свои мнения, свои комментарии, свои ноу-хау для того, чтобы этот закон стал лучше. Иногда ему удается достичь какого-то консенсуса с государством, иногда вообще не удается, иногда приходится писать открытые письма. Вот. Ну, в общем, работает, но плохо. В России не работает вообще. И здесь как раз вопрос технологий. Именно технологии сегодня позволяют, во-первых, все, что делает бизнес, доносить до широкой общественности. Потому что когда одна ассоциация борется, это один вопрос, а когда 10 или 20, это совершенно другой вопрос. И во-вторых, журналисты наконец-то на это обращают внимание. Сейчас как бы вот в Украине образовался уже такой сегмент журналистики, которая не очень дорогая, то есть это не телевизор, не радио, немножко пресса, в основном интернет-сообщество, которое отслеживает деятельность разных ассоциаций и разного способа работы и сотрудничества с государством. По крайней мере, эти проблемы освещаются. И хотя это не очень широкие аудитории, но зато это аудитории профессиональные. И эти профессиональные аудитории, они тоже делают политику в этой стране. И с помощью, опять же, тех же технологий одно дело послать письмо по почте, а другое дело одновременно сделать письмо устроить пресс-конференцию, провести там весь фейсбук, вид ленту и так далее. То есть вовлеченность э, населения становится намного больше. А как известно, все плохое, оно света боится. И поэтому вот освещение, дополнительной такой информации, оно очень помогает. И э, не знаю, слушает ли нас кто-то из журналистов, но очень я надеюсь, что вот эти вот профессиональные вещи, они научатся находить вещи, значимые для общественности. Да, и если мы говорим о том, что происходят какие-то общественные события, гражданские, политические, экономические, то начнут говорить о том, что в бизнесе тоже очень многое происходит, что действительно влияет на общество и может принести обществу очень большую пользу. И если продолжать дальше, то у меня лично устало от своего монолога. Может, мне кто-то вопрос какой-нибудь задаст и направит меня в какую-нибудь сторону. Шановні панове, в кого є якісь запитання до пані лектора? У мене запитання, скільки присутніх зараз тут є в соціальних мережах з вас? Як часто у вас виникає сумнів в тій інформації, яку ви друкуєте? Чи маєте ви право її друкувати чи ні? Як вона вплине на ваше середовище, яке вас читає? Питання відповідальності. Має хтось відповідь? Дуже важко сказати, тому що дуже обмежений колег Ну Все-таки так, якимось чином.